ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par... Bonjour mes frères, mes sœurs, ça fait toujours plaisir de vous voir. Добрый день, мои дорогие братья и сестры, всегда приятно вас видеть. Et vous aussi, en cette belle journée du 12 septembre 2031, И всех вас в этот прекрасный день, 12 12 septembre сентября 2031. 2030 года. Ça fait drôle un peu de dire ça, hein? Je Ouais, vois déjà да. le visage des gens. Я C'est смотрю, quoi как ça? люди, как это так, ты о чем? On est lundi, le 12 septembre 2031, n'est-ce pas? Мы сегодня понедельник, 30 сентября 2030 года, не правда ли? Les gens n'ont pas de l'air d'accord. Похоже, что люди не согласны. C'est juste une petite chose, mais on accroche, hein, parce que c'est pas la vérité. Знаете, это какая-то мелочь, но сразу нас включает свет, потому что это неправда. Même dans ce monde, la vérité est une référence. Знаете, даже в этом мире истина, это есть référence. Si on demande l'heure, si on demande la date, Когда мы спрашиваем, сколько времени или какое число, on s'attend à ce qu'on nous donne la vérité. и мы ожидаем, что нам правду скажут. C'est normal. И это правильно. Mais vous savez, la vérité aujourd'hui est un petit peu élastique. Знаете, сегодня как-то истина, она растянутая. Pour des petites choses comme ça, il n'y a pas de problème. Tout le monde s'entend à dire que c'est important. Для таких мелких вещей, конечно, все понимают, что ну, ничего страшного. À partir du moment où on parle de moralité, Но как только мы начинаем говорить о морали, c'est différent un peu. что-то уже по-другому уже. C'est ce qu'on appelle la vérité relative. Это то, что называется относительная истина. Et même certains professionnels aujourd'hui encouragent cette démarche. Даже некоторые профессиональные люди, они это как бы поощряют это. On peut facilement entendre des psychologues nous dire si c'est pour toi une bonne chose et si tu es confortable, si ça ne nuit pas à personne, alors c'est ta vérité. Мы сегодня слышим, даже как психологи они говорят, если тебе это удобно, тебе хорошо в этом, даже если всем не подходит, то ничего, это правильно, делай. C'est vrai que c'est moins confortable des fois d'avoir la vérité. Знаете, иногда не так комфортно стоять перед правдой, перед истиной. C'est pour ça qu'aujourd'hui, la vérité est élastique un peu. Вот почему сегодня истина как-то, она как-то растянута немножко. Mais la vérité existe. Но истина есть. Amen. Аминь. La vérité, c'est que Dieu existe Истина в том, что Бог есть. et que Jésus-Christ est venu ici nous sauver. Что Иисус пришел спасти нас. Mais étant donné que la vérité est élastique, je peux vous dire ma propre vérité. Но так как истина теперь, она такая эластичная, ну как относительная, то я могу вам тоже сказать свою истину. On ne se fiera pas à ce que je vais dire. Но, послушайте, мы не будем полагаться на то, что я буду говорить. On va se fier sur la Bible, sur l'Écriture. Но мы будем полагаться на истину, на Библию, на Писание. Encore mieux que l'Écriture, ce que Dieu a dit dans l'Écriture. Еще больше, чем даже Писание, то, что Бог сказал в Писании. Alors je vais faire quelque chose de très simple. Je vais tout simplement lire. Вот я сделаю что-то очень простое. Я просто буду читать. Et je ne donnerai pas de commentaires. Je vais vous laisser faire vos propres commentaires. Я не буду комментировать, я просто оставлю вам, каждый пусть сам комментирует. Nous allons lire dans Isaïe 43, 1 à 12. Мы прочтем пророка Исаии, 43 главу, с 1 по 12 стиху. Isaïe 43, Исаия 43, versets 1 à 12. с 1 стиха по 12. Ça commence bien. Ainsi parle maintenant l'Éternel. Все хорошо начинается. Ныне же так говорит Господь. Ainsi parle maintenant l'Éternel qui t'a créé, ô Jacob, celui qui t'a formé, ô Israël. Ne crains rien, car je te rachète. Je t'appelle par ton nom, tu es à moi. Ныне же так говорит Господь, сотворивший тебя, Яков, и устроивший тебя, Израиль. Не бойся, ибо я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему, ты мой. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi, et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne brûleras pas, et la flamme ne t'embrasera pas. Будешь ли переходить через воды, я с тобою. Через реки ли, они не потопят тебя.
pai Deus lhe tires agono, ni abajosia, e plame ni apali tibia. Car je suis l'Éternel, ton Dieu, le Saint d'Israël, ton Sauveur. Je donne l'Égypte pour ta rançon, l'Éthiopie et Saba à ta place. Ибо я Господь Бог твой, святый Израиль, Спаситель твой, выкуп за тебя отдал Египет, Эфиопию и Сафею за тебя. Parce que tu as du prix à mes yeux, parce que tu es honoré et que je t'aime, je donne des hommes à ta place et des peuples pour ta vie. Так как ты дорог в очах моих, многоценен, и я возлюбил тебя, то отдам других людей за тебя, и народы за душу твою. Ne crains rien, car je suis avec toi. Je ramènerai de l'Orient ta race, et je te rassemblerai de l'Occident. Не бойся, ибо я с тобою. От востока приведу племя твое, и от запада соберу тебя. Je dirai au septentrion, donne, et au midi, ne retiens point. Fais venir mes fils des pays lointains et mes filles de l'extrémité de la terre. Северу скажу, отдай, и югу не удерживай. Веди сыновей моих издалека, и дочерей моих от концов земли. Tous ceux qui s'appellent de mon nom et que j'ai créé pour ma gloire, que j'ai formé et que j'ai fait. Каждого, кто называется моим именем, кого я сотворил для славы моей, образовал и устроил. Qu'on fasse sortir le peuple aveugle qui a des yeux et les sourds qui ont des oreilles. Выведи народ слепой, хотя у него есть глаза, и глухой, хотя у него есть уши. Que toutes les nations se rassemblent et que les peuples se réunissent. Qui d'entre eux a annoncé ces choses? Lequel nous ont fait entendre les premières prédictions? Qu'ils produisent leurs témoins et établissent leurs droits. Qu'on écoute et qu'on dise, c'est vrai. Пусть все народы соберутся вместе и совокупятся племена. Кто между ними предсказал это, пусть возвестят, что было от начала. Пусть представят свидетелей от себя и оправдаются, чтобы можно было услышать и сказать правда. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel. А мои свидетели, говорит Господь, вы и раб мой, которого я избрал. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel, vous et mon serviteur que j'ai choisi, afin que vous le sachiez et que vous me croyiez et comprenez que c'est moi. Avant moi, il n'y a point été formé de Dieu, et après moi, il n'y en aura pas. А мои свидетели, говорит Господь, вы и раб мой, которого я избрал, чтобы вы знали и верили мне, и разумели, что это я. Прежде меня не было Бога, и после меня не будет. C'est moi, moi qui suis l'Éternel, et hors de moi, il n'y a point de sauveur. Я Господь, и нет Спасителя, кроме меня. C'est moi qui ai annoncé, sauvé, prédit. Ce n'est point parmi vous un Dieu étranger. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel. C'est moi qui suis Dieu. Я предрек и спас, и возвестил, а иного нет у вас. А вы, свидетели мои, говорит Господь, что я Бог. Je vous souhaite un très beau dimanche, Я вам желаю прекрасного воскресенья. 15 janvier 2023. 15 января 2023 года. Je vais maintenant laisser le soin à nos artistes de nous amener Теперь vers я la porte de оставлю Dieu. нашим левитам вести нас в Божье присутствие. Amen. Аминь. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Ты совершенный Бог. Tu es le Dieu parfait. Ты совершенный Бог. Tu es le Dieu parfait. И мы спасены
et nous sommes sauvés Для того, чтобы возвещать совершенство, призвавшего нас. pour élever. Благодарим Тебя, Господь Nous Иисус. te remercions, Seigneur Jésus. Да, Господь Бог, спасибо Тебе. Oh Seigneur Dieu, nous te Ты remercions. призвал нас из тьмы Tu nous as appelés des ténèbres в чудный свой свет. dans ta lumière merveilleuse. Спасибо Тебе Nous te за remercions Твою любовь. pour ton amour. Спасибо, Господь, Nous te remercions, Seigneur, за Твою любовь, pour ton amour которую Ты возлюбил каждого из нас. avec laquelle tu as aimé chacun d'entre nous. Мы благодарим Тебя, что Ты здесь среди нас, Nous te совершенный Бог. remercions parce que tu es parmi nous un Мы Dieu. благодарим Тебя, merveilleux. Господь, что Ты здесь, совершенный Бог. Tu es le Dieu parfait. И Ты, Господь Боже, просто высвобождаешь свою любовь. Papa, tu lances ton amour. Ты наполняешь нас своим Святым Духом. Tu nous remplis par ta Ты présence. de наполняешь Saint-Esprit. наши сердца. Tu remplis nos cœurs. Ты исцеляешь наши болезни, наши боли. Tu guéris nos malades et Ты nos исцеляешь morts. наши внутренние раны. Tu guéris nos blessures Ты intérieures. изливаешь свой елей, Господь Бог. Tu déverses ton onction, Ты изливаешь Seigneur. свой елей, Боже, для исцеления наших ран. Tu Господь déverses ton Бог. huile. Seigneur Dieu, Мы призываем Тебя. nous Ты t'appelons. нам нужен. Nous avons besoin Во de всем, toi. что мы проходим. Tout ce que nous Во passons, всем, с чем мы en сталкиваемся. tout ce que nous Во sommes всем, devant, что мы переживаем. tout ce que nous traversons. Господь Бог, Oui, Seigneur мы Dieu. нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin Только de toi. Ты настоящий утешитель. Il n'y a que toi qui Только peux Ты apporter. приносишь настоящее Il n'y a утешение. que toi qui peux Настоящее amener réponse. укрепление. Il n'y a que toi qui donnes la Господь Бог, fortification. настоящее подкрепление от Тебя. Une fortification Ты vient de даешь toi, Seigneur. настоящую защиту. Tu donnes la protection Господь réelle. Бог, Seigneur Dieu, никто не сравнится с Тобою. nul n'est Ты comparable à Бог, toi. и нет другого, кроме Tu Тебя. es Dieu, il n'y a Ты pas Бог, d'autre Dieu. и нет другого, кроме Тебя. Tu es Dieu, il n'y en a Ты pas d'autre отдал comme toi. Египет за нас. Tu as donné l'Égypte О, pour nous. Господь, спасибо Тебе. Seigneur, nous te Мы remercions. склоняемся перед Тобою. Nous inclinons Мы devant toi. склоняемся перед Тобою. Nous nous inclinons О, devant Бог toi. наш, мы склоняемся перед Тобою. О, Seigneur Dieu, nous nous О, inclinons Бог devant наш, toi. мы склоняемся перед Тобою. Nous nous inclinons devant Иисус, Ты Господь, Ты здесь. Jésus, tu es Seigneur, tu es ici. Иисус, Ты здесь, аллилуйя. Ici, Jésus. Совершенный Бог. Dieu Ты parfait. совершенный Бог. Tu es un Dieu Ты parfait. совершенный Бог. Tu es un Ты Dieu совершенный Бог. Tu es un И Dieu в Твоих parfait. обещаниях Ты также совершенный, Et tu as promis pour Tu qu'on Bог. puisse. Oui, tu es Dieu. в котором нету тени перемен. En toi, il n'y a pas l'homme de variation. В Тебе нету тени перемен, Il n'y a Господь. pas l'homme de То, что Ты variation. обещал, Tout ce que tu as promis, tu То, as что Ты accompli. обещал, Ты исполнишь. Tout ce que tu as promis, Да, tu l'as возможно, accompli. сегодня еще ночь. Oui, Seigneur, Возможно, peut-être сегодня maintenant еще c'est encore la ночь. nuit. Peut-être Но мы encore la знаем, nuit. Господь, что день настанет. Nous savons que Мы le знаем, jour что s'élèvera. день настанет. Nous savons que Мы le знаем, jour что s'élèvera. свет, он пронзит тьму. Nous savions que la lumière va éclairer les ténèbres. О, Господь, мы знаем об этом. О, Сеньор, мы Потому что connaissons Ты cela. обещал. Parce que tu as Иисус, Ты свет этому миру. Jésus-Christ, Ты tu es la свет, lumière который de ce monde. воссияет во тьме. Tu es le- Мы la верим в это, lumière qui Господь, brille. что тьма расступит Et nous savons в que les нашей ténèbres жизни, vont se в repousser. наших семьях, Les ténèbres dans nos в нашем familles, здоровье, dans nos vies, dans в nos наших santé, обстоятельствах, dans nos в наших situations, странах. dans nos Господь Твой, Seigneur, Твой свет, ta Он lumière, воссияет, ta lumière Он t'éclairera. воссияет. Ta lumière va Свет luire. Божий, Твой lumière de свет Dieu. воссияет, La lumière Господь. de Dieu va luire. Твой свет воссияет. Ta lumière va И luire. Твоя победа, Et ta victoire. и Твоя правда, Et ta justice и Твой мир Et ta paix восторжествует. sera élevée. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим Тебя. Nous te Ты remercions. совершенный Бог. Tu es un Dieu parfait. Ты совершенный Бог. Спасибо Tu es un Тебе. Dieu parfait. Nous О, te Ты remercions. совершенный Бог. Мы благодарим Тебя, Господь. remercions. Спасибо Тебе, Господи. Merci Seigneur. Мы любим Тебя. Nous t'aimons. Господь, веди нас дальше. Seigneur, conduis-nous par la suite. Господь, веди нас дальше. Conduis-nous Seigneur. Мы молимся, Господь, за наш город здесь. Мы провозглашаем спасение людей. Nous déclarons le salut des humains. Мы молимся за каждого, Господь, в нашей церкви. Nous prions pour chaque Кто, personne dans Господь notre Божий, église. болен Celui qui est malade, физически. physiquement. Господь Божий, кто на самом деле болен
внутри, душе внутренней. Seigneur, celui qui a mal à l'intérieur avec les blessures intérieures. Господь, Ты Бог. Seigneur, tu es Ты Dieu. Бог, который целитель. Tu es le Dieu qui guérit. Господь, Ты Бог целитель. Seigneur, tu es Dieu qui guérit. Точно как Ты Спаситель. De la même façon, tu es И le мы Sauveur. приняли верою это Et спасение. nous avons reçu par Точно la foi. так же Ты целитель. De la même façon, И tu мы es celui верою qui guérit. принимаем Et это nous исцеление. prenons cela par la foi. Господь, мы провозглашаем Seigneur, nous исцеление в Твоем народе. La guérison Мы dans говорим ton peuple. исцеление в народе Твоем. Nous disons la Мы guérison говорим dans ton peuple. исцеление для каждого, Nous disons la кто guérison атакован pour tous tes болезнями, chrétiens. Celui qui est кто attaqué par атакован la maladie. различными болями. Celui Мы qui a говорим des problèmes. исцеление. Nous disons Мы говорим guérison. исцеление, исцеление, исцеление. guérison, И для тех, которые, guérison. Боже, смотрят онлайн, Pour ceux qui или regardent которые en ligne. позже будут смотреть, Pour ceux qui мы regardent провозглашаем Твое исцеление. Nous déclarons Мы ta говорим Твое guérison. исцеление. Nous disons Мы говорим guérison. устройство в жизни людей, Nous disons que в les работе, в учебе. Trouver le Господь travail, Бог, l'emploi, в жилье. Господь Бог, Seigneur чтобы Dieu, было устройство, que чтобы tout народ puisse Твой être был устроен, Que ton чтобы peuple народ trouve Твой, du travail. Господь, он был устроен во Qu'ils имя soient Иисуса intégrés Христа. Au nom de Jésus-Christ. Пусть чудеса Твои происходят. Que les miracles Пусть se чудеса происходят. produisent. Que les miracles se Пусть produisent. чудеса происходят. Que les miracles se Мы, produisent. пусть чудеса происходят. Que les miracles Во se produisent. имя Иисуса Христа. Au nom de Во Jésus-Christ. имя Иисуса. Au nom de Во Jésus-Christ. имя Иисуса. Au nom de И мы Jésus-Christ. провозглашаем Nous déclarons мир Твой. ta paix. Там, где есть война. Là où il y a la Мы paix, говорим la guerre. мир в Украине. Nous disons la Мы paix en говорим Ukraine. мир в Украине. La paix en Мы Ukraine. говорим мир в Украине. La paix en Ukraine. Мы говорим мир в Украине. la paix en Ukraine. Мы разрушаем всякую дух войны. Nous Мы détruisons разрушаем tout esprit de всякий guerre. дух войны. Nous Мы détruisons идем tout против esprit de всякой guerre. войны. Nous allons Мы contre разрушаем toute guerre. это во имя Иисуса détruisons Христа. cela dans le nom Мы de разрушаем это во имя Иисуса. Nous détruisons Мы au nom de разрушаем Jésus-Christ. это во имя Иисуса. Nous détruisons Мы au nom de разрушаем Jésus-Christ. это во имя Иисуса. Nous le А détruisons где au nom ты de Бог? Jésus-Christ. И тебе все возможно. Tu es Dieu, Тебе tout est все possible. возможно. Tout Тебе est все possible. возможно. Tout est possible. Господь Бог, Seigneur мы Dieu, и поныне верим, что nous ты все croyons контролируешь. que tu Нам не contrôles. понять, нам не осознать все. Но Господь Бог, мы Nous провозглашаем, déclarons чтобы мир восторжествовал, чтобы мир пришел que la paix vienne в Украине. en Ukraine. Господь, мы провозглашаем, Seigneur, Господь. nous déclarons Мы провозглашаем Nous мир déclarons Твой. ta paix. И в других территориях, где есть войны, Et dans мы говорим, да будет Твой мир. Мы говорим, да будет Твой мир во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. И в других местах, да будет мир Твой там, где есть войны. Et dans d'autres endroits là où il y a la guerre, qu'il y a la Господь paix. Бог, Seigneur Dieu, Ты Бог мира. tu es Dieu, le Ты Dieu Бог de paix. мира. Tu es le Dieu de Ты paix. Бог мира. Tu es le Dieu de paix. Благодарим Тебя. Nous te И Ты remercions. добрый Бог. Et tu es un bon Dieu. Всякое деяние доброе от Бога. Tout ce qui est Поэтому de bon мы vient de видим la part. дела дьявола. Voilà Мы pourquoi les видим œuvres дела du diable. тьмы. Мы Nous видим allons дела voir les вражеских œuvres du сил. diable. И мы провозглашаем именем Иисуса. Et nous déclarons Именем dans le nom de Иисуса. Jésus-Christ. Именем Иисуса Au Христа. nom de Пусть Jésus-Christ. прекратится война. Que la guerre s'arrête. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. О, Отец, мы благодарим Ô Тебя. Père, nous te remercions. Мы благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Укрепи, Господь, людей. Fortifie tes Утешь, amis. Господь, те, которые потеряли родственников, близких. Fortifie, Papa, ceux qui ont Исцели, perdu les Господь, membres de разбитые famille. сердца. Guéris les cœurs Ты brisés. Бог, Tu es Dieu. которому все возможно. Tout est possible à toi. Господь, мы любим Тебя. Seigneur, nous t'aimons. Мы продолжаем стоять на Твоем Nous Слове. continuons à Мы nous продолжаем tenir sur уповать ta на parole, Тебя. à te faire Да, мы confiance. видим разные вещи. Oui, nous voyons Мы différentes слышим choses. разное. Nous entendons Но мы знаем, différentes что choses. Бог Nous savons que все Dieu, контролирует. tu contrôles tout. Спасибо Тебе. Merci. Наш разум, он ограничен. Но Настолько, cerveau что он est не сможет limité. понять видение Бога до Il ne peut конца. pas comprendre ce que Но, toi, tu Господь, vois есть jusqu'à то, la что fin. Ты, Бог, делаешь. Seigneur, il y a ce que Есть tu то, что fais. Ты, Бог, Il y a знаешь. ce que А toi, которое, tu Боже, мы не connais, знаем. que nous ne Спасибо connaissons pas. Тебе, Nous что te Ты все remercions, que tu контролируешь. contrôles tout. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Наполняй нас миром Твоим. Remplis-nous par ta paix. Наполняй свою церковь миром Твоим. Remplis ton église par ta Наполняй paix. нас своим миром, Господь. Remplis-nous par ta И paix, благодатью Твоей. Et par ta grâce. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Пусть Seigneur. прославится имя Твое здесь. ton nom soit glorifié Пусть прославится имя Твое, Господь, через нас. Que ton nom soit Пусть, glorifié au Господь travers Божий, de nous. мир Твой и победа, и любовь Твоя, Господь, будет между Que нами. ta paix, que ta victoire, que ton Аллилуйя. amour soit parmi Спасибо Тебе, Господь. Alléluia, Во Seigneur. имя Иисуса nous. Au nom Христа. de Jésus-Christ. Аминь. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Slava Bogu. Gloire à Alléluia. Dieu. Alléluia. Bog blag. Dieu Amen. est bon. Bog прекрасен. Dieu est merveilleux. Слава Богу. Прославление Gloire à большое Dieu. спасибо. Un gros merci au groupe de Пожалуйста, louanges. приглашаю наших сестер. J'invite nos sœurs. Олеся и Софи, можете выйти, пожалуйста. Allez, c'est Приглашаю Sophie, вас. s'il vous plaît. Nous vous invitons. Когда мне холодно и нет вокруг огня, и у костра совсем нет места для меня, дай встретить мне, Господь, не тех, кто даст тепло. Пошли навстречу тех, согрею я кого. Открой глаза мои, чтоб видеть, и тогда не человека, но дай видеть мне тебя. Когда я голоден и в жажде изнемог, я не о сытости молюсь тебе, мой Бог. Мне покажи тогда того, кто хочет пить. Мне покажи, кого бы смог я накормить. Открой глаза мои, чтоб видеть, и тогда не человека, но дай видеть мне тебя. А если скудости наступит вдруг пора, не дай тебя забыть, Господь, мне и тогда подать просящему, томимому нуждой. Ведь это ты в лице его передо мной. А когда крест мой станет слишком уж тяжел, не станет тех, кто в жизни рядом бы пошел. Ты сам утешь и мою душу поддержи, и покажи, кто так нуждается в любви. Когда забуду на Голгофу я взглянуть, ты сам наполни до Голгофы мне свой путь. Мой добрый пастырь, мой Спаситель Иисус, мольбу сердечную услышь, тебе молюсь. Мольбу сердечную услышь, тебе молюсь. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо большое. Un grand Спасибо, пусть merci. Бог вас благословит. Que le Seigneur vous bénisse. Пожалуйста, я хочу пригласить нашу сестру Олю. J'aimerais inviter notre sœur Olia. У нее есть свидетельство. Elle a un témoignage. Приветствую вас, мои дорогие братья и Je сестры. vous salue, mes chers frères et sœurs. Господи, я здесь для того, чтобы засвидетельствовать Твою любовь ко мне. Seigneur, je suis ici pour témoigner de ton amour envers moi. Знаете, когда говорят, ситуация случается один раз, это может быть случайностью. Vous savez, quand on dit qu'une situation se produit une seule fois, ça peut être un hasard. Но когда два, это уже закономерность. Et quand c'est déjà deux, ça devient comme une loi établie.
Поэтому придется рассказать два. Voilà pourquoi je vais maintenant témoigner 2 fois. Я всегда, когда выхожу на эту сцену, я говорю о том, что я человек, у которого очень много недостатков. Vous savez, quand je viens ici, j'aime toujours dire que je suis une personne qui n'est pas parfaite, qui n'est pas parfaitement complète. Pas du tout. Не только недостатков, и очень много, как это сказать, дефектов физических. Et une personne qui a quelques défauts, peut-être physiques. Ну, меня такой сотворил Бог. C'est comme ça que Dieu m'a créé. Мне тяжело рассчитывать свое время, чтобы все делать вовремя. Et c'est difficile pour moi de calculer mon temps pour que je fasse tout au bon moment. Bon. Мне сложно говорить «нет» людям, когда они меня что-то просят. Et il est difficile pour moi de parler à certaines personnes quand ils me demandent quelque chose. И потом ты много на себя берешь и не знаешь, как из этого вылезти, и виноват потом. во Et par всем. la suite, je prends tout ce que, parce que je n'ai pas dit non, je prends tout cela sur moi et par la suite, c'est difficile à accomplir tout cela. Ну, я не знаю, может быть, среди вас тоже есть такие, как я. Je ne sais pas, parmi nous, peut-être il y a des gens comme moi également. И вот когда я только уверовала, Et quand j'ai juste donné ma vie au Seigneur, я занималась шитьем и ремонтом одежды дома. je travaillais comme tailleur et je faisais la réparation des habits. И я очень много работала и часто не спала ночами. Et je travaillais tellement beaucoup que la nuit, je ne dormais pas. И один из моих недостатков, я всегда делаю все в последнюю минуту. Et un de mes défauts, je fais tout toujours à la dernière minute. И мне нужно было отремонтировать змейку на штанах одной женщины. Et j'avais besoin de réparer la chaîne sur le pantalon d'une femme. И так как я решила, что я смогу это сделать в последнюю минуту, Et comme j'ai décidé que je pouvais faire ça à la dernière minute, я была очень уставшая и работала всю ночь, не спала. j'étais tellement fatigué parce que j'avais travaillé toute la nuit, je n'ai pas dormi, С другим заказом. avec d'autres commandes. Я рассчитала до последней минуты, Et je calculais juste à la dernière minute что я могу встать и сделать. que je pourrais me lever et puis le faire. Но я была настолько уставшая, что не в состоянии просто было физически встать. Et j'étais tellement fatigué que physiquement, je ne pouvais pas me mettre debout, j'étais fatigué. Я не знаю, кто это был, когда мы в таком состоянии, что ты просто атер, и ты молишься, и говоришь, Господи, сделай что-нибудь, я не в состоянии. Je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui a été déjà dans ce genre de situation, que tu es tellement fatigué, tu dis Seigneur, fais quelque chose parce que je ne peux rien faire. Я не могу ей позвонить для того, чтобы перенести встречу, потому что я уже несколько раз перезванивала ей. Et je ne peux pas l'appeler pour dire qu'on va changer de rendez-vous parce que je l'avais déjà fait. Я не могу, мне стыдно сказать о том, что она придет, и я скажу, я не сделала, потому что, она же знает, что я христианка, как я буду выглядеть. Et j'avais honte de savoir si elle vient, que je pouvais la dire que je n'ai pas fait. En tant que chrétienne, j'avais vraiment honte. Ты лежишь и мучаешься, но сил физических просто нет встать. Et tu es sur le lit, physiquement, tu es fatigué, tu n'as même pas la force de te mettre debout. И в последнюю минуту, думаю, Оля, у тебя должны хотя бы появиться силы, для того, чтобы просто открыть дверь и извиниться. Et la dernière, je me suis dit en moi-même, peut-être que j'aurais peut-être assez de force juste de me mettre debout. Quand elle va, je vais ouvrir la porte, je vais la dire, je m'excuse. Я встала, Je я me suis взяла mis эти debout. штаны. Je commence à travailler sur le pantalon. Non, j'ai pas commencé à travailler. J'ai pris dans mes mains seulement pour... Я взяла их для того, чтобы... ты идешь к двери, хотя бы сказать, вот вам, извините, я такая... Извиняюсь, ничего не сделала, забирайте. Et je prends le pantalon et je me dirige vers la porte pour dire à la personne, bon, voici ton pantalon que je n'ai rien fait, je m'excuse. Вы представляете мое удивление, я беру штаны, Essayez de vous essayez un peu de voir comment j'étais étonné. Je prends le pantalon а змейка отремонтирована. et je vois que la chaîne elle a été déjà réparée. Я думаю, наверное, головой что-то не в порядке, я, наверное, сделала и забыла. Je me suis dit peut-être quelque chose qui ne va pas, peut-être je l'ai fait et j'ai oublié. Как так может быть? Я же знаю, что я не делала ее. Вы понимаете, что такое поменять змейку, в штанах? То есть это же, ее надо выпороть. Там достаточно много строчек. Моя мама сидит, улыбается, помнит эту историю. Я думаю, наверное, у меня что-то, с головой чуть-чуть не то уже. Надо меньше работать.
Là, je me pose la question, je dis, mais je ne me rappelle pas avoir changé ce zipper. Mais vous savez, prendre le zipper sur un pantalon pour le changer, il faut faire tout un certain travail. Mais là, ça a été déjà réparé. Je ne me rappelle pas l'avoir fait. Peut-être il y a quelque chose, je travaille tellement trop. Я думаю, подожди, я молилась, я верю в чудеса, но настолько так не бывает. Je dis, mais écoute, arrête-toi, j'ai prié, je crois dans un miracle, mais pas ce genre de miracle. И она, значит, пришла, Elle est venue, я отдала ей штаны, je lui ai donné son pantalon. лягла спать, вообще я не помню, что я делала потом, но я была в полном недоумении, сомневаясь вообще в своей психологической здравости, что вообще здоровая или нет. Je suis parti encore m'allonger parce que je me posais des questions. Est-ce que tout allait bien dans ma tête? Потом, значит, через какое-то время подходит моя мама ко мне. Après un certain temps, il y a ma mère qui vient vers moi. Она сидит тут рядом. Voilà, elle est assise là. Не дашь, я говорю, неправду. Я говорю, ой, Оля, извини меня, пожалуйста, такое тут произошло. Il dit, excuse-moi, il y a quelque chose qui s'est passé. Говорит, туда же кот. И я не проследила, он зашел в комнату и написал на штаны. Il dit qu'il y a notre chat qui est rentré dans la chambre et il a fait ses besoins sur le pantalon. И когда я стирала, я сломала змейку. Et quand j'étais en train de laver le pantalon, j'ai cassé le zipper. Ну, я ее отремонтировала. Mais je l'ai réparé. Ну, вы просто представляете, это было для меня, это было чудом Pour настоящим. moi, c'était un vrai miracle. Вот. И я понимаю, что Бог просто по милости своей, по любви ко мне, когда Он понял, что Оля, ну ты вообще, конечно, ну вообще делаешь, вообще не понимаешь, сколько ты на себя берешь, надо Dieu, par sa поменьше. grâce, par son amour envers moi, disant que, Olia, toi, tu sais un peu ce que tu fais, je vais faire ça pour toi. Я могла бы сказать, что это случайность, Je pouvais dire que c'est un hasard. но ситуация повторилась, несколько лет назад. Et la situation s'est répétée, ça faisait déjà quelques années par le passé. Я на этот момент была одна с двумя детьми жила. En ce moment, j'étais monoparental avec 2 enfants. И дети у меня такие, что боялись оставаться дома. Et les enfants, pour moi, étaient restés à la maison. Или avaient peur de rester à la maison. Они боялись оставаться дома одни. Les enfants avaient peur de rester seuls à la maison. И у меня машина была. Et j'avais une voiture. И те, кто живут здесь, они знают о том, что время от времени приезжает машина чистить снег. Et ceux qui sont ici savent que de temps en temps, quand il y a la neige qui tombe, il y a les véhicules qui viennent pour ramasser la neige. И нам всегда вешают объявление заранее о том, что нужно в определенное время машину переставить. Ils mettent toujours des panneaux pour indiquer qu'à partir de telle heure, il faut enlever votre véhicule parce que le camion de neige de déneigement qui va passer. Вот. И это было воскресенье, я тоже много работала одна, и мне было очень тяжело. Я была в похожем состоянии. Я была в кровати, я тоже не в состоянии была встать, потому что была физическая дикая усталость. Et c'était le dimanche, j'avais beaucoup de travail, j'étais tellement fatigué, j'étais allongé, je ne pouvais même pas me mettre debout. И ты тоже лежишь и сам себя, казнишь, что ты не способен просто встать, пойти и переставить машину. Et là, tu es au lit, tu te dis toi-même comment tu es tellement fatigué, tu ne peux même pas te mettre debout pour aller déplacer ton véhicule. Ну, я понимаю, что мне надо встать, мне ее надо не только очистить и вывести, мне нужно еще одеть 2 детей, отвезти с собой, и там дорога, нужно следить, чтобы дети под дорогу не попали, и при этом нужно ее чистить. Et je comprenais que si jamais il fallait que je me mette debout pour aller déplacer le véhicule, premièrement, je devais habiller les enfants, descendre avec les enfants, se rassurer que les enfants ne tombent pas, et encore enlever la neige qui était sur le véhicule et puis déplacer le véhicule. Вы знаете, как здесь бывает огромный снег, который еще замерз, и машина, если стояла несколько дней, то есть это можно больше получаса потратить на то, чтобы ее только очистить. Et vous savez, c'est qu'il y a beaucoup de neige et encore le véhicule était dans la rue, ça faisait déjà beaucoup de jours qui étaient passés. Donc certainement, il y avait beaucoup de neige, ça allait prendre beaucoup de temps pour enlever toute cette neige. И я помню, я лежу, я даже слышу, как машина едет, вот это бип, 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 я понимаю, что она рядышком возле дома, это мне 10 минут, и я понимаю, я физически не успеваю ничего. Et en ce moment que j'étais allongé sur mon lit, j'entendais le véhicule qui passait pour faire les signaux qu'il faut enlever le véhicule. C'était au moins, je pensais qu'il y avait au moins 10 minutes et je comprenais physiquement, je ne pouvais pas me mettre debout pour aller déplacer mon véhicule qui était sur la route.
И я, как по-русски сказать, complètement déçue. Я Я тellement разочарован. зачарована собой, зачарована своим несостоятельностью, разочарована тем, что я понимаю, что в конце концов мне предстоит еще больше работы, потому что сейчас же она проедет, еще и больше еще засыпет мою машину. И Мне все равно придется это делать. J'étais tellement déçu de moi-même et je me comprenais que même si je n'enlevais pas mon véhicule, quand le camion va passer, il va encore laisser la neige devant mon véhicule. Ça va me demander encore beaucoup plus d'efforts pour dégager mon véhicule de cette neige. И все это время я молюсь, говорю с Богом, и я говорю: Господи, ты видишь мои силы, ты видишь, что я могу и чего я не могу. Я хочу, но я не могу. Et tout ce temps, je suis en train de prier, je parle avec Dieu, je dis: Dieu, tu vois mes forces, tu vois ce que je peux faire, je ne peux pas. Je veux, mais je ne peux pas. В это время стук в дверь. En ce moment, il y a quelqu'un qui vient toquer à la porte. Я с трудом встаю в кровати и открываю дверь. Et je me réveille difficilement de mon lit et j'ouvre la porte. Стоит мой сосед, который говорит: Оля, я очистил твою машину. Я C'est mon- сделал все, что тебе надо, просто спуститься, ее переставить. Il y a mon voisin qui vient et dit: Olé, écoute, j'ai tout fait pour dégager ton véhicule de la neige. Toi, tout ce que tu as fait, c'est seulement de sortir et de la déplacer. Если бы мы были в Украине, может быть, в этом не было ничего удивительного. Et si nous étions en Ukraine, peut-être c'est pas étonnant de voir un voisin agir de la sorte. Но в Канаде Mais au здесь Canada, соседи себя так не ведут. les voisins ne se comportent pas de la sorte. Каждый здесь живет только как бы на своей территории и не заходит на другую. Chacun vit sur son territoire et il ne va pas sur le territoire d'un autre voisin. И я решила поделиться этими свидетельствами, потому что J'ai décidé de partager ces témoignages parce que у каждого из нас есть свой лимит сил. chacun de nous a ses limites И Бог знает этот лимит. et Dieu connaît ses limites. И Он всегда рядом. Et il est toujours proche de nous. Вы должны помнить то, что Его сила в нашей слабости. Et nous devons comprendre que sa puissance, sa force se révèle dans nos faiblesses. Я бы могла говорить до конца вечера истории, когда я ничего не могла. И Бог чудесами делал так, что я делала еще один шаг в моей жизни вперед к цели, которую Он мне назначал. Je peux vous parler, témoigner jusqu'à la soirée de tous les miracles que Dieu a accomplis dans ma vie quand je ne pouvais absolument rien faire, quand ce n'était pas possible pour moi, mais je faisais encore un pas dans ma vie, dans ce qu'il avait prévu pour moi. Не потому, что это я такая сильная, и у меня есть способности, Ce n'est pas parce que c'est moi qui suis tellement forte et que j'ai des compétences. но чаще всего я делала этот шаг вперед, потому что каким-то чудом Он меня туда пропихивал. Et il arrivait que je faisais un pas en avant parce que d'une manière ou d'une autre, Dieu me forçait, il me poussait ou bien me mettait sur ce pas-là. Когда-то Он мне сказал: я поставлю тебя на высоту для тебя недосягаемую. Un jour, il m'avait dit que je te mettais dans la hauteur, ce qui n'est pas accessible à toi. И я просто верю Ему, и я И благодарю je Его за это. Je le remercie pour cela. И поэтому каждый из вас, то, что он проходит сейчас, трудности, либо что-то еще, Он рядом, и Он 100% вас доведет к той цели, которую Он назначил для вас. Et pour que chacun de nous qui traverse des moments difficiles, Dieu est proche, il est à côté, à 100%, il va vous amener là où il vous a promis amener. Даже если для вас кажется это невозможно, Même si pour vous, vous pensez que c'est impossible ou bien c'est pas possible. и у вас нет сил, Et vous n'avez pas la force. у Него есть силы, Mais lui, il a la force. у Него есть власть, Il a le pouvoir. и Он с радостью сделает все это с любовью для вас. Il fera ça avec joie et amour pour vous. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Бог хороший. Dieu est Амен. bon. Бог хороший. Dieu est bon. Знаете, Бог, Он совершает чудеса, и это правда. Vous savez, Dieu accomplit des miracles, c'est la vérité. Он совершает чудеса. Il accomplit des miracles. И на самом деле мы, как люди, мы ограничены. En réalité, comme des humains, nous sommes limités. Не просто ограничены, очень ограничены. Pas juste limités, nous sommes très limités. И эти свидетельства, они мне еще об одном говорят. Et ces témoignages me parlent encore d'une chose, Что Бог действует всегда по-разному. que Dieu agit de différentes manières. Нестандартно, Pas de façon tout le temps standard, по-разному. de différentes manières.
И как он действует, comment il agit, он использует всех, которые там есть, возможно. il utilise tout ce qu'il peut trouver tout autour. Видите, тут, да, тут имаму, и все поучаствовали. Vous voyez ici, Чудо. il a utilisé un moment et le chat. Tout le monde l'a utilisé. Но чудо свершилось. Аминь. Mais le miracle s'est accompli. Когда Бог что-то делает, Quand Dieu fait quelque chose, Он это доведет до конца. il va l'accomplir jusqu'à la fin. Он сделает. Il le ferait. Временами нам сложно, потому что мы хотим из-за нашего разума понимать, как же ты сможешь этот вопрос решить. Vous savez, de temps en temps, il est difficile pour nous, par rapport à notre intelligence, de se poser des questions, de comprendre comment tu vas résoudre cette situation qui est au-dessus de toi. Потому что наш разум ограничен. Parce que notre intelligence est limitée. И по-человечески, En tant qu'humain, и это нормально, et c'est мы normal, всегда хотим знать, что и как сделать что-то. nous voulons toujours savoir comment et quand on va faire ceci. Мы хотим знать, каким путем это будет происходить. Nous voulons savoir comment cela va se passer. И как только мы теряем этот контроль Et, над тем, что происходит, et seulement quand nous perdons le contrôle sur ce qui se passe, у нас начинаются проблемы. nous commençons à avoir des problèmes. Потому что мы привыкли все знать. Parce que nous sommes habitués à tout connaître. И отсутствие информации, Et le manque d'information, отсутствие знания о том, как это все происходит, le manque de la connaissance, comment tout cela va se réaliser, va приводит s'accomplir, определенный дискомфорт в нашу жизнь. nous amène un certain disconfort dans notre vie. И мы теряемся. Et nous sommes perdus. И мы начинаем не верить. Et nous commençons à ne pas croire. Но Бог есть Dieu Бог. est Dieu. Аминь. Amen. Бог есть Бог. Dieu est Dieu. И Он знает, Et il sait как отвечать на молитвы. comment répondre à nos prières. Аминь. Amen. Когда мы смотрим историю израильского народа, Et quand nous regardons l'histoire du peuple juif, два раза было перехода через море или реки. 2 fois, ils ont traversé la mer ou bien la rivière. В одном случае Dans un premier cas, Моисею Moïse, нужно было взять жезл, il devait prendre son bâton, стоять на берегу être sur la rive и простреть, et juste l'étendre и верить. et croire. И в это время Et en ce même moment, вода расступилась. et les eaux devaient faire un chemin au milieu de la mer. И они прошли. Et ils sont passés. Другой раз L'autre fois, мы видим Иисус Навин, nous voyons Jésus, Иисус Навин, Жозуэ. Josué, Такая тоже ситуация. la même situation. Стоят перед, так сказать, рекой назовем. Ils sont devant, disons, une rivière. Как быть? Comment faire, comment traverser? Стоять на берегу, прыгать, танцевать и петь? Ils sont sur la rive. Est-ce qu'il faut sauter, il faut danser? Найти какой-то жезл, тоже простреть, и пусть расступится вода? Trouver un bâton également étendre pour que les eaux puissent faire un chemin? Нет. Non. Тут по-другому было. Ici, c'était d'une autre manière. Бог сказал, Dieu a dit, возьмите ковчег, prends l'arche, войдите в реку. rentrez dans l'eau. И когда вы войдете, Et quand vous allez rentrer dans когда la вы rivière, войдете, quand vous allez rentrer, вода расступится. l'eau va faire place et vous allez passer, il va avoir un chemin. Аминь. Amen. Так и случилось. Et c'est comme ça ça s'est passé. В одной стороне, первый случай, вода расступилась без того, чтобы Моисей даже промок. Dans le premier cas, l'eau a fait chemin au milieu de la mer sans que Moïse ne puisse Во toucher второй l'eau. случае, Dans le deuxième cas, надо было иметь ковчег il fallait avoir l'arche и сделать шаг веры. Веря, что ты там не утонешь. et faire un pas de foi, croire que là-bas tu vas pas te noyer dans Моисей la стоял на rivière. берег. Moïse était sur Он la rive. простер жезл. Il a juste Вода étendu le расступилась. bâton. L'eau a fait chemin И он au сказал, milieu. идите. Израиль пошел. Il dit au peuple, Они allez-y, увидели, et что le вода peuple расступилась. passait. Они увидели, что вода расступилась, они пошли. Et ils ont vu qu'il y a un chemin qui s'est Второй créé au случай. milieu. La deuxième fois, Не нужно ждать, пока вода расступится. il fallait pas juste Нужно было attendre. верить, что я сделал шаг, и мы там не утонем. Il fallait faire un pas de foi que nous allons mettre le premier Они pas et сделали nous шаг, n'allons pas tomber. священники. Il a fait un С pas ковчегом. avec l'arche. Вода расступилась. L'eau a fait chemin. Результат как бы тот же самый. On peut dire que c'est le même résultat. Но только так этот
rezultat mult dasignut Mais la manière que ce résultat a été atteint, razmi puchami. c'est différent. Salvation est tout ce sami Bog. Et c'est le même Dieu. Vazaji tamu Bogu slava, păjăriți. Acclame pour ce Dieu. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Бог хорош. Dieu est bon. Поэтому большое спасибо за это свидетельство, Оля. Voilà pourquoi un grand merci Оля pour ce témoignage. Потому что укрепляет нашу веру. Parce que ça fortifie notre И когда foi. мы видим какие-то вещи непонятные, Et quand nous voyons des choses que nous ne comprenons pas, доверяемся Богу дальше. nous continuons à faire Но confiance это à ни в Dieu. коем случае не означает, Et cela ne veut pas dire что ты пришел домой que je каждый viens à la день. maison chaque fois. Оля сказала, Оля avait dit снег там есть. et que là-bas il y a la neige. Там уже поставили панно, что будут убирать машины, будут On a убирать déjà- снег. On a déjà mis le panneau qu'on va déneiger. Посмотри, сосед дома или нет, свет горит? Да. Tu regardes, est-ce que le voisin à la maison, est-ce qu'il y a la lumière chez lui ou Господь, pas? я верю. Seigneur, je crois. Ты будешь искать машину в соседний район. Tu vas chercher ta véhicule qui sera déplacé dans un autre rayon. Амин. Amen. Бог, Он может делать, Он делает по-разному, как Он хочет. Амин. Dieu fait comme il veut, il Знаете, utilise tous les как, moyens как qu'il мы veut. поем песню, Бог благ и милость, Он творит все, что хочет. Et comme nous disons que Dieu est bon et il est rempli de grâce, il accomplit, il fait tout ce qu'il veut. Амин. Amen. Поэтому это уже будет искушение Господа. Et ça sera maintenant la tentation vers Dieu. Безвыходность – это другая ситуация, искушать специально – это другая ситуация. Et quand tu n'as pas la possibilité d'avoir une solution, c'est une autre chose. Mais quand tu es en train de tenter Dieu, c'est aussi une autre chose. Амин. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому я хочу также сказать каждому из вас. Et voilà pourquoi j'aimerais dire à chacun d'entre Это у nous, нас год свидетельства. c'est l'année de témoignage. Если Бог что-то совершит в твоей жизни, Et si Dieu accomplit des choses dans ta vie, подходи, viens, скажи мне об этом, или скажи Юле, сегодня она тут наш администратор, скажи ей об этом, viens me voir ou bien va voir notre sœur Yulia qui est l'administrateur de l'église что у меня aujourd'hui, есть attends, свидетельство. que j'ai un témoignage Я хочу засвидетельствовать. et je vais témoigner. Поймите, мы должны, когда Бог что-то совершит в твоей жизни, не молчи об этом, потому что Бог желает, чтобы другие узнали, что Он что-то делает. Vous savez, quand Dieu accomplit quelque chose dans ta vie, tu ne dois pas te taire, tu dois venir témoigner parce que Dieu veut que d'autres personnes puissent écouter ton témoignage. Потому что иногда так бывает, Parfois, il arrive que что из-за того, что я не замечаю чудеса невидимые, которые Бог делает в моей жизни, du fait que je ne remarque pas les miracles visibles que Dieu accomplit dans ma vie, невидимые, invisibles то, что Бог совершит в моей жизни, que Dieu accomplit dans ma vie, мне кажется, j'ai что l'impression Бог ничего вообще не делает. que Dieu ne fait absolument rien. И важно, Et чтобы important, у кого есть свидетельство, et que quelqu'un поделиться тем, что Бог совершает в его жизни, qu'il puisse se partager avec чтобы ce que это Dieu accomplit dans sa vie, смогло включить что-то внутри меня. pour que ça puisse éclairer quelque chose à И я l'intérieur de могу moi. вспомнить. Et je peux me rappeler. Кстати, да, сестра Оля об этом только сказала, да. Ah, ça veut dire que la sœur Оля vient juste de témoigner de Ну, ça. возможно, ты такие вещи принимаешь как заположенного, а как что Бога еще? Если выбор, что ли? Конечно, он должен так делать. Et peut-être toi tu prends ça comme une monnaie courante, mais Dieu, est-ce que Dieu a un choix? Для Оли это чудо, это благодать Бога. Pour Olia, c'est un miracle, c'est la grâce de Dieu. Поэтому нам с вами тоже Voilà pourquoi vous надо et moi, научиться благодарить. nous devons apprendre à remercier. И в этом году Et en cette année, хотелось бы, je voulais чтобы мы были таковыми. que nous soyons ceux qui témoignent Чтобы мы разрушили то, что сковывает нас иногда. et que nous détruisons ce qui nous retient parfois. Что я не хочу, потому что на себя столько внимания обратить и так далее. Нет, ты это делаешь для славы Божьей. Et que je ne veux pas parce que tout le monde va avoir l'attention sur moi. Non, tu fais ça pour la gloire de Dieu. То, что Бог совершает, Ce que Dieu говори accomplit, об этом с другими. tu dois partager Делись avec об les этом. autres. Tu dois partager. Не бойтесь. А если нас Не будет очень папа. много свидетельств, знаете, у нас будет тот день собрания свидетельств. Et s'il y avait ce mode de témoignage, ne t'en fais pas. Ce jour-là, c'est le culte des témoignages seulement. Амен. Amen. Потому что то, что совершает Бог, мы должны об этом возвещать. Parce que ce que Dieu accomplit, nous devons le déclarer et nous devons le témoigner. Амен. Amen. Амен. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Бог, Он Бог чудес. Dieu est un Dieu des miracles. Итак, Et voilà. начинаю сегодня с вами интересную тему. Je commence aujourd'hui avec vous un thème intéressant. Я говорю начинаю, Je dis que je commence потому что я его не завершу сегодня. parce que je ne veux pas le terminer aujourd'hui. Скорее всего, 2 или 3 собрания даже. Certainement, ça va prendre 1 ou 2 cultes. 2 или 3. 2 ou 3.
I nazwanie temy сегодня Le thème d'aujourd'hui, misja i widzenie cerkwi Słowa Żyzni Montréal. la mission et la vision de l'église Parole de vie de Montréal. Amen. Amen. Это важно, C'est important чтобы мы с вами que vous et moi понимали, comprenions как церковь, comme église к чему Бог призывает нас. quel est l'appel que Dieu a pour nous Как церковь, как поместная церковь. comme église locale. Какая наша миссия как церковь? Quelle est notre mission en tant И qu'église? какое видение мы имеем как церковь? Et quelle est la vision que nous avions comme église? Поэтому хотели бы, чтобы мы были внимательными Voilà pourquoi j'aimerais que nous soyons attentifs. и, говоря о видении, хотел бы тоже немножко сказать о себе. Et parlons de la vision, j'aimerais un peu parler de moi-même. Но не буду это делать, потому что, кто помнит, я об этом говорил немножко, рассказал о своем обращении, своей жизни, об этом немножко говорил, когда было 9 лет церкви, День благодарения. Bon, je ne vais pas trop aller en détail là parce que j'avais déjà fait un témoignage sur ma vie quand, si vous vous rappelez, quand l'église, on avait fêté nos 9 ans. Я тогда говорил о том, откуда я, как я приехал, где уверовал, как я служил и где я служил. J'avais partagé, je viens de quel pays, quand je suis venu, quand j'ai donné ma vie au Seigneur, où j'ai servi et comment j'avais servi. Поэтому, говоря об этом, я хочу просто сказать вам также, что у нас в церкви есть канал YouTube. Et parlons de cela, j'aimerais également vous informer que notre église a un canal YouTube Так называется «Слово жизнь Монреаля». qui s'appelle Parole de vie Montréal. Я просто вдохновляю вас. Et je vous encourage, Вы можете подписаться на этом канале. vous pouvez vous enregistrer à ce canal. Там наши учения, все наши собрания, они там. Et tous nos cultes, nos enseignements sont То, что là-bas. проходит каждое воскресенье, там всегда, где-то максимум в среду, там уже мы размещаем. Tout ce qui se passe le dimanche, maximum le mercredi, ils sont déjà sur notre canal YouTube. Мы транслируем онлайн на Фейсбуке. Nous transmettons le culte en ligne sur Facebook. И мы делаем разные объявления тоже через Facebook. Et nous faisons différentes annonces également au travers de Facebook. Поэтому я также прошу вас, как подписаться на, как на Facebook, подписаться на эту страницу, так Et скажем. voilà pourquoi je vous encourage à vous abonner à notre page Facebook, Также называется «Слово жизнь Монреал». qui s'appelle aussi Parole de vie Montréal. Ну, кроме этого, у нас там тоже есть у нас закрытая страница церкви. Et là-bas, nous avons également une page qui est fermée seulement pour l'église. Эта закрытая страница, она была нам очень нужна, особенно когда был ковид, нужно было проводить там какую-то информацию, передавать, которую мы не хотели сильно афишировать перед властями. Et cette page fermée nous a été vraiment d'une importance, surtout quand on était dans une période de Covid qu'il fallait partager certaines informations que nous ne voulons pas partager avec tout le monde, seulement les membres de l'église. Да, поэтому спасибо, переводчик, молодец. Voilà pourquoi, merci le traducteur. Он перевел очень правильно. Il a bien traduit. И он позаботится о пастыре сейчас. Окей, merci, спасибо. Но эта страница до сих пор она есть. Et nous avons toujours cette page. Некоторые объявления, Certaines annonces, чисто внутренние таких, мы там часто именно там объявляем. surtout si c'est intérieur à l'église, c'est là-bas que nous mettons ces annonces. Поэтому, пожалуйста, то есть у нас есть 2 страницы на Facebook. Voilà pourquoi nous avons 2 pages. Слово жизнь Монреал Parole de vie Montréal. и слово жизнь, как закрытая слово жизнь онлайн. Написано онлайн церковь слово жизнь, онлайн церковь слово жизнь написано. Онлайн C'est церковь слово écrit жизнь. Parole de vie, Église Parole de vie en ligne, en ligne. И, конечно же, наш YouTube Et канал. bien sûr, notre canal YouTube, Слово жизнь Монреал. Parole de vie Montréal. Подписывайтесь. Вы можете также делиться с другими людьми.
также смотрели там наши собрания. Vous pouvez partager avec des connaissances, des amis pour qu'ils puissent voir nos cultes. В этом году мы планируем, чтобы также мы там также были онлайн на YouTube. Et nous planifions également cette année pour que nous puissions faire la transmission de nos cultes en ligne sur YouTube. Поэтому, чтобы немножко о себе, там было собрание, которое было от 9 октября как раз. Et par rapport à mon témoignage, par rapport à ma vie, dans le culte que nous avons eu le 9 octobre 2022, Там все по датам. То есть собрание, которое было 9 октября, как раз это собрание там, где я немножко рассказал о себе, о своей уверовании, где и так далее. Я о себе рассказал там немножко. dans le culte du 9 octobre 2022, c'est là-bas que j'avais donné le témoignage par rapport à moi, par rapport à là où j'ai servi. Vous pouvez le trouver sur notre canal YouTube. Но Mais я хочу идти дальше je vais continuer и говорить о миссии и о видении церкви Слова Жизни Монреаля. Je vais parler de la mission et de la vision de l'église Parole de Vie de Montréal. Когда мы с вами думаем о том, что есть церковь, Et quand nous nous posons des questions avec vous, c'est quoi l'église? мы с вами уже понимаем прекрасно, что церковь это не здание, Nous comprenons avec vous que l'église, ce n'est pas une bâtisse. но что это люди, которые собираются в каком-то здании. Et ce sont des personnes qui se réunissent dans une bâtisse. Эти люди и есть церковь. Et ces gens, ce sont eux qui constituent l'église. Другими словами, церковь это мы с вами. En d'autres mots, l'église, c'est vous et moi. И когда мы говорим о церкви, Quand nous parlons de l'église, я просто как-то такие основы ставлю mal, ну, чтобы потом почитать. Мы говорим о поместной церкви. et je mets la base pour que nous allons continuer facilement. Quand nous parlons de l'église, nous parlons de l'église locale. Но если мы замечаем, Et si nous что remarquons, кроме нашей церкви сейчас, à part notre église maintenant, в другом месте у нас есть тоже друзья, другие братья и сестры, которые тоже где-то собрались. dans d'autres endroits, il y a nos autres frères et sœurs ou bien des amis qui se réunissent là-bas. Даже на этой же улице есть другие церкви. Même sur cette voie, un peu plus loin là-bas, il y a d'autres églises. И в других городах есть другие церкви. Et dans d'autres villes, il y a aussi d'autres Теперь, églises. какая из них это церковь, какая из них не церковь? Et maintenant, la question qu'on peut se poser, quelle est parmi ceux-là, quelle est l'église et qui n'est pas église? Все они церкви. Tous sont des églises. Просто каждая является поместной церковью. Seulement chaque église est une église locale. Или районная. Нет разницы. То есть я показываю, что оно есть поместные церкви. И в Библии об этом мы можем увидеть. Ou bien c'est une église de quartier parce que c'est une église de localité. Nous Есть pouvons даже, voir cela dans la vie. в Библии даже речь идет именно о домашней церкви. То есть церковь, которая собирается где-то у кого-то дома. On parle même des églises, des maisons, l'église qui se ressemble ou bien se réunit chez quelqu'un à la maison. Но когда Библия, по большей части, Иисус говорил о церкви, Mais dans la Bible, quand Jésus parlait de l'église, он говорил о том, что мы теперь называем Вселенской церковью. il a dit que nous nous appelons maintenant l'église universelle. В Библии такого нет понятия Вселенской церкви. Dans la Bible, il n'y a pas cette compréhension de l'église universelle. Так не написано. Ce n'est pas écrit. Но мы можем увидеть Et nous pouvons voir со слов Христа, des paroles de что он ведет Jésus-Christ. речь именно о Его церкви. Et quand il parlait de son église. Вселенская церковь, то есть церковь Иисуса Христа состоится из всех поместных, домашних, все церкви, которые только есть. L'église universelle, l'église de Jésus-Christ est composée de toutes les églises locales, des maisons, des quartiers que nous connaissons qui existent. Поэтому, Voilà pourquoi, возвращаясь к нам, et quand je reviens à notre église, мы есть поместная церковь. nous sommes une église locale. И каждая церковь имеет какое-то название. Et chaque église a une appellation. Читая в Библии, мы видим книгу Откровения, допустим, Эфесской церкви, Филадельфийской церкви. То есть они имеют разные названия. Et quand nous lisons dans la Bible, surtout dans le livre de la Révélation, il y avait l'église d'Éphèse, l'église de Philadelphie. Мы видим, Коринфянам была церковь. То есть церкви были. Nous voyons qu'à Corinthe, il y avait des églises. Мы, как церковь, Voilà pourquoi nous, comme église, мы носим название Слова жизни. nous portons
portant le nom de parole de vie. No druga cerkev itaburit put istini, druga burit slova Boga, ukautam Bog w Slowie parazna mówcio. Et d'autres églises peuvent avoir d'autres noms, comment ils s'appellent. Sud nie w nazwanie. L'essence, c'est pas comment s'appelle notre église. Sud L'essence, to żeby tam byli sobrani dzieci Bożi. que là-bas soient réunis les enfants Żeby de Dieu. imena ani byli sobrani. Вот sud Et que cerkwi. ce sont les enfants de Dieu se réunissent là-bas. C'est ça l'essence. W этом помещении, где мы собираемся, Dans cette bâtisse, là où nous nous réunissons, мы именно наши богослужения здесь. nous avons nos cultes ici. Но есть, допустим, другие церкви, Il y a par exemple d'autres églises. они также арендуют, как и мы арендуем. Ils sont aussi en location comme nous. Но nous в этом louons. здании, кроме их, Dans leur bâtisse, à part leurs églises, допустим, другие дни, это зал, который, у кого есть, любой человек, который имеет какой-то семинар, любое мероприятие, может арендовать также. à part ces églises qui se réunissent dans cette bâtisse-là, il peut y avoir qu'au courant de la semaine, d'autres personnes peuvent venir prendre en location pour des séminaires, par exemple. И люди, которые неверующие. Et des gens qui ne sont pas des chrétiens. Поэтому мы понимаем, Voilà pourquoi nous comprenons. что церковь это не здание, L'église, ce n'est pas la bâtisse. но это люди, которые приходят. Ce sont les gens qui viennent là-bas. Конечно, хорошо, когда есть уже свое место, вы стараетесь, чтобы там проходили именно то, что Божье, а не то, что все угодно. Et bien sûr, c'est une bonne chose quand vous avez une place, une bâtisse est réservée pour vous. Vous faites là-bas les œuvres de Dieu, que ce ne soit pas d'autres choses qui se font là-bas. Поэтому, говоря о миссии церкви, Voilà pourquoi parlons de la mission de l'Église. нам нужно, я хочу, чтобы мы увидели, J'aimerais que nous puissions voir что же Бог хочет осуществлять конкретно через нашу церковь. qu'est-ce que Dieu veut accomplir de façon concrète au travers de notre Église. Поэтому мы начнем с тем, что называется терминологией. Et voilà pourquoi nous allons commencer avec ce qu'on appelle les terminologies. Что такое слово миссия? Просто слово миссия. Ça veut dire quoi le mot mission? Это простое определение, которое есть светское. Je donne une définition simple que tout le monde connaît. Миссия – это есть основная, общая цель какой-то организации. Или же смысл существования какой-то организации. La mission, c'est la base ou bien l'objectif d'une organisation ou bien la raison de l'existence d'une organisation. Amen. Amen. Это и есть миссия. Et c'est ça qu'on appelle mission. Миссия отвечает на вопросы, La mission répond aux questions. для чего существует данная организация. Pourquoi cette organisation existe? Видение, La vision, от слова vision, du mot vision, это la vue, способность или же возможность видеть. c'est la capacité ou bien la possibilité de voir. Видение отвечает на вопрос, La vision répond à la question чего мы хотим достичь, что мы хотим увидеть. qu'est-ce que nous voulons atteindre, qu'est-ce que nous voulons voir. Amen. Amen. Итак, И voilà. миссия – La это mission. основная цель любой организации. C'est l'objectif principal de n'importe quelle organisation. И когда мы говорим теперь о церкви, Et quand nous parlons maintenant de l'Église, когда мы говорим о церкви, quand nous parlons de l'Église, я теперь ставлю сразу такой маленький хорошо, вставку. Да. je mets un bémol. Смотрите, Regardez, я понимаю, что мы с вами верующие, je comprends que vous et moi, nous sommes des chrétiens, что церковь – это не организация, que l'Église, ce n'est pas une organisation, это организм. c'est un organisme. Я амен. Je suis Amen. Но в обществе, где мы находимся, Mais dans la société là où nous nous trouvons,
Церковь – это организация. L'église est définie Вы comme понимаете une разницу, да? Что вы- organisation. Vous Просто comprenez я- la différence? То есть мы находимся в обществе. Nous vivons dans une société. В регистрационных бумагах церкви написано, что организация. Dans les documents du registraire, l'église est enregistrée comme une organisation. Но мы с вами понимаем, Mais vous et moi, nous что comprenions мы не просто как-то бездушно, да, можно так говорить, да? Организация, то есть у нас есть душа, то есть церковь это больше, чем это люди. l'église n'est pas une organisation sans âme, c'est plus qu'une organisation, ce sont les gens, les chrétiens qui se réunissent. И что такое церковь? Qu'est-ce que ça veut dire église? Церковь L'église, это то единственный институт, который Иисус оставил на этой земле. c'est le seul institut que Jésus a institué, qui a laissé sur la terre. Было много всего Il y avait beaucoup в то время. en ce temps. Он мог оставить партию, Il pouvait laisser même un parti политическую партию. politique. Он мог оставить что угодно. Il pouvait laisser peu importe. Но Иисус Mais Jésus оставил церковь. a laissé l'église. И в книгу Матфея Dans le livre de Matthieu, написано, il est écrit слова Иисуса Христа, les paroles de Jésus-Christ. «Я создам церковь мою, Je bâtirai mon église и врата ада не одолеют ее». et les portes du séjour des morts ne pourront pas. Итак, Et voilà. этот стих говорит нам, Et ce passage nous parle de что церковь, que l'église, она Иисусова. elle appartient à Jésus-Christ. Церковь L'église, это не церковь какого-то человека, какого-то лидера, каким бы одаренным он ни был. l'église n'est pas une propriété d'un leader ou bien d'un pasteur, peu importe les compétences qu'il peut avoir. Это церковь Иисуса Христа. C'est l'église de Jésus-Christ. Иисус сказал, я создам церковь. И на всякий случай он уточнил, мою, свою, Jésus dit que То есть, je bâtis mon église dans toutes les circonstances. Il dit mon église. Он ему сказал, я создам церковь. Il pouvait dire que je bâtis ou bien je crée une И église врата не одолеют. et les portes du séjour de mort Он ne vont pas уточнил на prévaloir. всякий случай. Il a mis un point en disant plus particulièrement, Я создам церковь. Свою церковь. je bâtis mon église. Значит, хозяин церкви Ça veut dire que le propriétaire de l'église, это Иисус Христос. c'est Jésus-Christ. Даже мы с вами, Même vous когда et мы moi, подходим сюда, в этой поместной церкви, quand nous venons нам dans нужно cette понимать, église что locale, хозяин этой церкви nous devons comprendre que le propriétaire de никак cette не église, Приск. c'est pas le pasteur Prisque, Это Иисус Христос. c'est Jésus-Christ. Он хозяин церкви. C'est lui le Потому что propriétaire. я есть сегодня. Parce que je suis aujourd'hui Завтра меня vivant. не станет. Demain, je Будет serai время, когда перейду в мир иной, я умру. Будет такое время. Il y aura un temps que j'irai dans un autre monde quand je serai plus de ce Церковь monde. должна быть. L'église doit continuer. Это церковь Иисуса Христа. Потому что единственный, кто не умирает, это Иисус Христос. Поэтому это и Его церковь. Et la seule personne qui ne meurt pas, c'est Jésus-Christ parce que c'est son église. Il demeure éternellement. Амин. Amen. Амин. Amen. Итак, Et voilà. Иисус сказал, Jésus a это в déclaré Матфея 16 главе, dans Matthieu 16, а вы можете посмотреть, стих pouvez 17-18, стихи 17-18, «Я создам свою церковь, и врата ада не одолеют ее». verset 17-18, il dit, je bâtis mon église et les portes du séjour dans moi ne pourront point. Итак, Et voilà. мы говорим о миссии поместной церкви Слова жизни. Nous parlons de la mission de l'église locale Parole de vie. Но я вам привожу примеры церкви, которые создал Иисус Христос. Je vous prends l'exemple de l'église qu'a bâti Jésus-Christ. Потому что Parce que миссия, la mission, повторяю, je répète, миссия церкви Иисуса Христа, la mission de l'église de Jésus-Christ, это и есть важно прежде всего. c'est ce qui est de plus important avant tout. Не то, как я хочу что-то делать. Pas comme ce que je veux Не faire. то, как мы, возможно, хотим, чтобы C'est было. pas comme nous voulons que ça soit. Прежде всего, Avant tout, миссия La это mission. миссия церкви. c'est la mission de l'église.
Biblia говорит нам, La Bible déclare 1 Тимофея, dans premier livre de Timothée, 3 стихе. le chapitre, 1 Тимофея, 2 главу, стих 3. le premier Timothée 2, le chapitre 2 et le verset 3. Мы читаем сначала там речь идет о молитве за город, чтобы вам жить хорошо и так далее. И дальше написано, ибо это хорошо и угодно Спасителю, нашему Богу, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Et nous lisons bon avant que c'est bon pour prier pour la ville, pour tout cela. Et par la suite, on lit ce qui est bien devant Dieu, notre Seigneur, ce qu'il approuve, car il veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Итак, Et voilà, Бог хочет, Dieu veut. а мы думаем, что мы хотим, чтобы люди спаслись. Nous pensons que c'est nous qui voulons que les gens soient sauvés. Нет. Non, Потому что сердце человеческое, оно злое. parce que le cœur humain, il est mauvais. Но прежде всего, Mais avant tout, это Бог, который хочет спасения людей. c'est Dieu qui veut le salut des gens. Амен. Amen. И кроме спасения, À part le salut, Он желает, чтобы если люди спаслись, il veut encore, si jamais les gens sont sauvés, и если это возможно, они могли достигать познания истины. et que si c'est possible, qu'ils puissent parvenir à la connaissance de la vérité. Потому что я говорю возможно, Parce que je dis la possibilité, потому что тот человек, который был повешен около Иисуса Христа на кресте, имел время познавать истину много раз. parce que cette personne qui a été pendue à côté de Jésus n'avait pas eu le temps d'avoir la vérité avant. Он не принял водное крещение, Il n'a pas été bâti par le но baptême, он был спасен. mais il était Это sauvé. то, что Бог хочет. Et c'est ce que Dieu veut. То учение, которое сейчас сегодня преподаю, L'enseignement que je partage maintenant, она очень важная. elle est, И il est любой important. христианин должен знать это хорошо. Et chaque chrétien doit connaître ça très bien. Итак, Et voilà. Бог хочет, чтобы не часть людей спаслась, Dieu veut pas qu'une seule partie des gens но soient чтобы sauvés, все люди спаслись. que tous les hommes soient sauvés. Написано об этом. Il est écrit par rapport à cela. Потому что это есть хорошо. Parce que c'est une bonne chose. Так и написано, да, все люди спаслись и достигли познания истины. Il En est français, écrit c'est que comment? en français, il est écrit que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Амен. Amen. Все. Tous. Но хотеть это одно, Vouloir, c'est une chose. а делать это другое. Mais faire, c'est une autre chose. Амен. Amen. Итак, Бог хочет, чтобы все спаслись. Dieu veut que tous soient sauvés. А как это достичь? Et comment arriver à ce fin? Инструмент, который Бог избрал, L'instrument que Dieu a choisi чтобы его желание pour que son désir могло материализоваться, se matérialise, это есть церковь. c'est l'Église. Бог хочет, чтобы Dieu veut люди спаслись и достигли познания истины, que les gens soient sauvés, qu'ils parviennent à la connaissance de la vérité. Иисус говорит, я создам мою церковь, Jésus dit que je bâtis mon Église и врата ада не одолеют ее. et les portes du séjour de la mort И ne Иисус pourront pas. отправляет учеников по миру нести благую весть о спасении людей. Et Jésus envoie les disciples dans le monde apporter l'évangile du salut des hommes. Я сейчас показал то, что Бог хочет, то есть сердце Бога, его желание. J'ai montré maintenant ce que Dieu veut, son cœur, le désir de Dieu. Как же достичь того, что Бог хочет? Comment atteindre ce que Dieu désire? Инструмент, который Бог, инструмент такой, в кавычках, Entre parenthèses, как l'instrument, средство, comme le moyen, это церковь. c'est l'Église. И говоря о церкви здесь, Parlons de l'Église ici. я имею в виду Вселенская церковь. Je parle de l'Église universelle. Аминь. Amen. Поэтому Voilà pourquoi миссия la mission Вселенской церкви, de l'Église universelle, или же ее предназначение, ou bien l'appel
l'aile de l'Église zaключается se réunit, se définit в том, чтобы нести спасение этому погибающему миру. du fait d'apporter le salut à ce monde qui est en train de mourir. Амен. Amen. Итак, я говорю о миссии Вселенской Церкви. Je parle de la mission de l'Église universelle. И когда мы читаем Библию Et quand nous lisons la от Bible, начала, du début, мы можем увидеть, nous pouvons voir что для исполнения своей этой глобальной миссии, pour l'accomplissement de la mission globale которая заключается в спасении людей, qui est dans le salut des humains, des hommes, Бог предусмотрел этапы. Dieu a prévu des étapes. Таким образом, De cette façon, в Библии мы встречаем сначала особенную роль, которую имел израильский народ. voilà pourquoi dans la Bible nous rencontrons le rôle que le peuple juif a joué. Потом мы увидим то, что Иисус, когда Он воплотился и пришел на эту землю, Et par la suite, nous avons vu quand Jésus a pris corps, quand il est venu dans ce monde. и дальше мы видим, что когда Иисус ушел, Он создал церковь, теперь Он поручил эту миссию церкви. Et par la suite, nous avons vu quand Jésus a bâti cette église, quand il est parti, il a laissé la mission à l'église. Смотрите, что написано в послании к Римлянам, 1 главу. Et regardez ce qui est écrit dans le livre de Romains, le premier chapitre. Я читаю с первого стиха. Je lis à partir du premier verset. Павел, раб Иисуса Христа, призванный апостол, избранный к благовестию Божию. Paul, serviteur de Jésus-Christ, qui a été appelé à être apôtre et choisi pour proclamer l'évangile de Dieu, который Бог прежде обещал через пророков своих и святых в святых писаниях. la bonne nouvelle que Dieu avait promise par ses prophètes dans les saintes écritures. О сыне своем, который родился от семени Давидова по плоти. Elle parle de son fils dans son humanité, descend de David, И открылся Сыном Божьим в силе по Духу Святыни через воскресение из мертвых о Иисусе Христе Господе нашем. et qui a été institué fils de Dieu avec puissance lorsque le Saint-Esprit l'a ressuscité, Jésus-Christ notre Seigneur. Через которого мы получили благодать и апостольство, чтобы во имя Его покорять вере все народы. Par lui, j'ai reçu la grâce d'être apôtre pour amener en son nom des hommes de tous les peuples à lui obéir en croyant. Между которыми находитесь и вы, призванные Иисусом Христом. Vous êtes de ceux-là, vous que Jésus-Christ a appelé à lui. Итак, Et voilà. я подчеркиваю здесь, Je souligne первый ici стих. le premier verset. Апостол Павел говорит, что он был призван к благовестию, то есть к благовествованию, благою вестью. L'apôtre Paul dit qu'il a été appelé à proclamer l'évangile qui est la bonne nouvelle. Амен. Amen. И пятый стих Le verset 5, написано здесь, il est écrit, что не только он, апостол Павел уже обобщает. l'apôtre Paul dit, c'est pas juste que lui, il donne beaucoup plus de détails ici. Он говорит, мы получили, смотрите внимательно, мы получили благодать и апостольство. Для чего? Il dit que nous avons reçu la grâce et l'apostolat. Pourquoi? Чтобы во имя Его покорять вере все народы. Et que en son nom, que nous amenons des hommes tous à lui. Амен. Amen. Вот теперь цель церкви. Voici maintenant la mission, l'objectif de l'Église. Это покорять все народы, всех. C'est amener tous les peuples, Покорять все народы, amener tous les peuples à Jésus, между которыми вы или же мы находимся. parmi lesquels vous ou bien nous nous trouvons. Итак, Et voilà. если взять опять обзор, Et si je fais encore le résumé de ce qu'on a parlé, Бог Dieu хочет спасения людей. désire, veut le salut des hommes. Для этого Он отправляет Иисуса Христа на эту землю. Pour cela, il envoie Jésus-Christ sur cette terre Чтобы цена была заплачена. pour que le prix soit payé. Иисус совершает то, что Он должен совершить. Jésus accomplit ce qu'il devait accomplir. Иисус оставляет тот институт,
который довершит это дело. Jésus laisse cet institut qui veut parfaire ses œuvres. Мы, ты и я, мы призваны, Vous et moi, nous sommes appelés чтобы покорять pour amener, вере все народы. pour amener tout le monde à Dieu par la foi. Итак, Et voilà. покорять вере все народы. Amener tous les hommes par la foi à Dieu. Это и есть миссия, глобальная миссия Церкви Иисуса Христа. Ça, c'est la mission globale de l'Église de Jésus-Christ. Теперь, в чем же миссия Церкви Слова Жизни? Maintenant, en quoi consiste la mission de l'Église Parole de vie? Каждая поместная церковь. Chaque église locale, Миссия каждой поместной церкви. la mission de chaque église locale, Глобальная миссия каждой церкви la mission globale de chaque église не отличается от миссии Церкви Иисуса Христа. ne diffère pas de la mission de l'église de Jésus-Christ. Аминь. Amen. У церкви не может быть другая миссия. Ne peut pas avoir une autre mission. Я не говорю о видении. Je ne parle pas de la vision. Я говорю о миссии. Je parle de la mission. Миссия La mission, это для чего какая-то организация существует. c'est la raison d'être d'une organisation, ou bien de son existence. Церковь L'église, это как ковчег, да? Ковчег, L'arche, ковчег? oui, l'arche. Как ковчег Ноя. L'église, c'est comme l'arche de Noé, Где люди могут найти спасение. là où les hommes peuvent trouver le salut. Цель ковчега L'objectif de l'arche, это не было кормить животных там. c'était pas de nourrir les animaux là-bas. Даже, хотя в это Bien время Ной кормил животных. En ce temps-là, Noé nourrissait les animaux. Вы понимаете? comprenez? Цель ковчега L'objectif de l'arche, не только чтобы им было тепло там. c'est pas juste pour que ça soit confort là-bas, que ça soit chaud là-bas. Им было тепло, и правда. Et c'était, en vérité, là-bas, il faisait Цель chaud pour eux. ковчега была более масштабная. L'objectif de l'arche, c'était beaucoup plus grand. Спасти Sauver, их. de les sauver. Теперь в этом спасении Et maintenant, dans ce salut, было и тепло, и пища, и там подва, и так далее, и так далее. il y avait, et il faisait chaud, il y avait la nourriture, et il y avait, etc., etc. Но главная цель, Mais l'objectif principal, главное то, что Бог хотел, l'objectif principal que Dieu voulait, это спасение людей. c'était le salut des hommes. Поэтому миссия церкви Слова Жизни Монреаля Voilà pourquoi la mission de l'église Parole de vie de Montréal, это миссия, как сказать, церкви Иисуса Христа, c'est la mission de l'église de Jésus-Christ, которая заключается qui se définit в выполнении великого поручения. dans l'accomplissement de ce qui nous a été légué. Идти по всему миру Aller partout dans le monde, и проповедовать Евангелие Иисуса Христа. prêcher l'évangile de Jésus-Christ, Спасение. le salut. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Это и есть наша миссия. C'est ça qui constitue И notre mission. мы с вами читали только что в Римлянам, в первой главе, в стихе, я обратил внимание на стихе 5. Nous avons lu avec vous tout à l'heure dans le livre de Romains, le premier chapitre, le verset 5. Там, где написано, что чтобы покорять вере все народы, где между которыми вы Il находитесь. dit qu'on apporte par la foi tous les peuples pour là où vous vous trouvez. Миссия Иисуса Христа La mission de Jésus-Christ не ограничивается культурой, n'est pas limitée par la culture, не ограничивается происхождением, n'est pas limitée par l'origine,
Misia Isusa Krista La mission de idiot Jésus-Christ za predie mi sobственной культуры, собственной страны. est au-dessus, au-delà de sa culture et de son pays. Покорять вере C'est amené par la foi все народы, tous les peuples где вы находитесь. dans lesquels vous vous trouvez. Другими словами, En d'autres mots, любой христианин, n'importe quel его chrétien, жизнь sa vie связана с миссией est reliée avec la mission покорять, de приводить d'amener, к вере d'apporter à la там, foi где ты находишься. là où tu te trouves. Амен. Amen. Амен. Amen. Он говорил евреям, которые были, поймите, ну, Боже мой, он говорит людям, Il parlait à des gens которые находятся не всегда в привычном, как, среде. qui se trouvaient pas dans un milieu là où ils étaient habitués. Церковь Слова Жизни. L'église, Наша parole de vie, миссия, notre наша mission, это проповедь Евангелия. c'est la Там, prédication de l'évangile. где ты находишься. Là où toi tu te trouves. Теперь задай себе вопрос. Maintenant pose-toi la question. Где сейчас я нахожусь? Où est-ce que je me trouve maintenant? На какой территории? Je me trouve sur quel territoire? Там и Là. неси Евангелие. C'est là-bas qu'il faut apporter l'évangile. Амен. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Мы эту тему продолжим. Nous allons continuer Я ce только thème. ввожу. Но Quelque chose qui est agréable. Qui est когда bon. я знаю, что кому-то что-то нравится, Et quand je sais que quelque chose, cette personne aime, если я это делаю для этого человека, si je le fais pour cette personne, ему приятно? et cette personne, est-ce que ça Или sert нет? agréable? Oui ou non? Приятно или нет? Ça sert agréable ou pas? Oui ou non? Я этим угождаю ему или нет? Et c'est de cette façon, est-ce que j'ai accès ou bien j'ai Bible agré говорит cette нам, personne? La Bible Бог déclare, хочет спасения людей. Dieu veut le salut des hommes. Значит, если Ça veut dire я que хочу угождать Богу, si je veux être agréable à Dieu, я должен заняться je dois m'occuper тем, ce что дорого его сердцу. qui est valeureux, cher à son cœur. Когда Иисус сказал людям идти по всему миру, Et quand Jésus a dit, allez-y dans tout le monde, знал ли он, что некоторые апостолы были бедными? est-ce qu'il savait que certains apôtres étaient pauvres? Знал ли он, что там некоторые люди не имели работы? Est-ce qu'il savait que certains n'avaient pas le travail? Знал ли он, что были там и такие больные, и такие? Est-ce qu'il savait qu'il y avait ce genre de personnes malades et les autres? Евангелие, L'évangile, или же миссия, ou bien la mission, не имеет отговорок. n'a pas de moyen pour se justifier ou bien pour montrer qu'est-ce qu'on peut У ne pas миссии, faire. La mission, то есть нет, миссия не принимает отговорки. la mission ne prend pas les explications, Les justifications. les justifications. Oui. Иисус, он говорил народу, Et Jésus parlait au peuple который был под иго Рима. qui était sous l'emprise romaine. Он говорит им, идите Il dit, по всему allez, миру. allez dans tout le monde. Иисус, Jésus. некоторые там болеют. То есть миссия имеется в виду важно. Миссия не спрашивает о твоем состоянии, миссия спрашивает о твоем месте нахождения. La mission ne demande pas de ton état, mais la mission pose la question de là où tu te trouves. И миссия не спрашивает, как ты себя чувствуешь, миссия спрашивает, что ты делаешь. La mission ne demande pas comment toi tu te sens, la mission te demande qu'est-ce que tu fais. Аминь. Amen. Вот то, что делает миссия. Voici ce que fait la Что ты mission. делаешь? Qu'est-ce que toi tu fais? Потому что Павел говорил, Parce que l'apôtre нам Paul disait, дана благодать, il nous a été donné la grâce чтобы покорять вере. pour que nous puissions amener Там par la написано foi. благодать и апостольство. Là-bas, il est écrit et la grâce et l'apostolat. Апостольство это посланничество. То есть L'apostolat, c'est l'envoi, факт быть посланным. comme si tu as été envoyé. То есть мы приняли благодать. Nous avons reçu la grâce. Не, прежде всего благодать для того, чтобы у меня был новую прическу, новую машину, там, Но. новое чего, новое этого.
Non, la grâce pour que je puisse avoir une nouvelle coiffure, une nouvelle voiture, tout ce qui est de nouveau. Это то, что Бог называется, это все прилагается, это прилагательные. Et c'est ce que Dieu a dit, ceux qui s'ajoutent Прежде всего, avant tout Царство Божие. le royaume de Что Dieu. есть Царство Божие? Quand bâtit le royaume de Dieu, Это миссия Иисуса Христа. c'est la mission de Это Jésus. миссия церкви. C'est la mission de l'Église. Поэтому, Voilà pourquoi, дорогая церковь, bien-aimés, ты и я, toi et moi, мы здесь. nous sommes ici. Бог любит нас. Dieu nous aime. Поэтому, если ты хотел знать миссию церкви, Voilà pourquoi si tu voulais connaître la mission de l'Église, миссия твоя на этой земле, ta mission sur cette terre, это не иметь 8 домов. c'est pas avoir 8 maisons. Ты заметишь, что те, которые уходили раньше, тебя не оставили дома. Tu remarques que ceux qui sont partis avant toi de ce monde ont laissé les maisons. Они оставили машины все. Ils ont laissé tous les voitures. Как бы не построили замок, насколько он был большим. Même si tu bâtis une grande maison, peu importe ce que tu as bâti, Даже если похоронят его Я видел, знаете, некоторые места людей, люди уже, я не знаю, что делать, его похоронили в новом Хаммере. И j'ai vu dans certains endroits une personne a été enterrée dans un nouveau véhicule qu'on appelle Hammer. новый Хаммер. Un nouveau Hammer. Туда его и Хаммер хоронят. Et on prend la personne qui est dans le Hammer et on l'a servi là-bas. Мы с вами знаем историю Nous в connaissons Египте. toute l'histoire en Égypte Как хоронили людей, некоторые фараоны иногда. et comment on a servi certains pharaons. Самые люди веры в то время, Les gens de la foi de ce temps, знаете, ты думаешь, что у тебя есть вера? tu penses que toi tu as la foi, Ошибаешься. tu te trompes. Люди веры, Les gens de это foi, были слуги фараона. c'était les gens de Pharaon. Прямые слуги фараона. Они Directement, знали, c'était когда фараон eux. умирает, Ils savaient quand le pharaon va mourir а ему фараон туда нужны слуги. et que là-bas le pharaon avait besoin de serviteurs. Поэтому их хоронили вместе с фараоном туда. Voilà pourquoi on les en servait en même temps Поэтому у avec этих le людей pharaon. была такая вера за фараона. Voilà, ils avaient une telle foi. Такая вера. Ils avaient une telle foi. Только фараон болел, Quand Pharaon était malade, ты что? Такие молитвы начали да были у них. il commençait à prier avec merveille de prière la nuit. Хоть хоронят с охраной, хоть без охраны, хоть как. Qu'on puisse t'enterrer avec la sécurité, sans sécurité, Мы оставим все. nous laisserons То, что будет влиять ce qui va agir на твою вечность, sur ton éternité, это исполнение миссии. c'est l'accomplissement de la mission. Спасение души. Les âmes sauvées. Это имеет влияние на небо. Et c'est ça qui va avoir l'influence au ciel. Это и влияет на небо. Et c'est ça qui va agir au ciel. Как люди спаслись. Comment les gens sont Не sauvés. твое богатство, C'est pas не ta мое richesse. богатство, C'est pas ma richesse. не твое беднота тоже. Et c'est pas ta pauvreté. Это исполнение C'est l'accomplissement великого поручения. de la grande Поэтому mission. я побуждаю тебя, церковь. Quand je t'encourage, Я себя побуждаю, чтобы мы знали, что там, где мы находимся, мы можем nous pouvons нести porter миссию. la mission. Миссия, она в нас. La mission est à l'intérieur de Везде, tout где мы chacun. находимся. Là où nous nous Это trouvons. твоя улыбка. C'est ton sourire. Я языка не знаю, Je ne connais pas la но они langue, замечают, что у меня всегда хорошее mais настроение. on remarque que je Это suis есть de bonne миссия. humeur. C'est ça la mission. Я не знаю языка. Je connais pas la Я langue. помогаю всегда, когда могу. J'aide toujours Это quand je peux. миссия. C'est ça la mission. Миссия. La mission. Это когда ты говоришь Et quand tu о parles, том, кто послал тебя. qui t'a envoyé? Поэтому там, где вы находитесь, Voilà pourquoi là où vous vous trouvez, там мы должны делиться миссией nous devons partager la mission нашей жизни. de notre vie. Давайте помолимся. Nous allons prier. Будем молиться, Nous allons prier чтобы Бог, que Dieu, Он помог нам, qui nous aide как церковь, comme Église, возобновить миссию. de renouveler notre mission, Возобновить миссию в нас. de nous ramener И notre понимать. mission en nous et de На самом comprendre деле мы спасены, que nous sommes мы sauvés, оправданы nous sommes justifiés для того, чтобы исполнить миссию. pour que nous accomplissions la У mission. Бога есть миссия Dieu для тебя. a une mission pour У toi. Бога есть миссия для меня. Dieu a une mission Мы pour moi. немножко в последнее время, Nous avons мы souvent ударились ces не в derniers том, что temps, нужно. nous Мы ищем все, что нужно материальное, заполнить, купить, перекупить, закупить. Все. Но мы забываем о главном. Это миссия. nous recherchons tout ce que nous devons avoir matériellement, mais nous oublions la mission principale. Миссия La
mission. Это то, ради чего Иисус создал церковь. C'est ce pourquoi Jésus a créé l'église. Не чтобы мы получали благословение. Pas pour que nous recevions les bénédictions. Это правильно иметь благословение. C'est une bonne chose d'avoir les bénédictions. Иисус создал церковь. Jésus a Не чтобы мы créé получали благословение. pas pour que nous recevions les bénédictions. Благословение для Бога это положенное. Les bénédictions de Dieu, c'est ce qui devrait être. То есть оно, Бог даже не рассматривает, оно должно быть. Elle doit être. Бог Dieu, на тебя рассчитывает il compte sur toi для выполнения миссии. pour l'accomplissement de la mission. Ты надежда Бога для выполнения миссии. Tu es l'espoir de Dieu pour l'accomplissement de la mission. Господь, что, пастор, что я один, что ли? Почему такой? Не ты один, мы все. Tu n'es pas le seul. C'est nous И другие церкви. et d'autres églises. Но каждый из Mais нас chacun d'entre nous не должен думать, ne doit pas penser. этот брат, C'est ce frère. эта сестра. C'est cette sœur. Нет, Non. ты и я, Toi мы. et moi. Nous. И миссия Et la mission заключается se résume не в том, чтобы приводить людей в церкви слово жизни. du fait qu'il faut amener les gens à l'église parole de vie. Не в том, чтобы, не в том. C'est pas en ce qu'il faut Приводить людей в церковь слово жизни. amener les gens de l'église. Миссия заключается La mission est приводить людей в церкви Иисуса Христа. d'amener les gens dans l'église de А Jésus-Christ. церковь Иисуса Христа L'église de Jésus-Christ, это и соседняя церковь. c'est aussi l'église voisine. Это другая церковь Et c'est l'autre église. в другом городе, Dans d'autres в другом villes, районе. dans d'autres rayons. Важно исполнять миссию. D'accomplir la mission. Выполняй миссию. Приводи людей в церкви Иисуса Христа. Amène les gens dans l'église de Jésus-Christ. Вот то, что нужно. Ce qu'on doit faire. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur Dieu. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Превозносим Тебя. Nous t'élevons. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, nous te remercions за эту честь, pour cet honneur что Ты спас нас. que tu nous as sauvés. Ты сделал нас детьми своими. Tu as fait de nous tes enfants. И Ты нам дал самое великое, что есть у Тебя поручение. Tu nous as donné ce qu'il y a de plus grandiose pour toi comme mission. Ты нам дал то, что в Твоем сердце Tu nous as donné ce qui est dans ton cœur. Ты поручил нам. Tu nous as légué. Господи Боже, дай нам только просто это осознать. Seigneur, donne-nous seulement То, de что comprendre самое ценное. que c'est ce qui est de plus valeureux. Иногда мы тут молимся. Parfois nous prions. Господь, скажи мне, что мне делать? Seigneur, dis-moi qu'est-ce que je Господь, dois скажи faire. мне, что мне делать? Seigneur, dis-moi qu'est-ce que je dois Бог faire. говорит, Dieu te я dit, тебе уже поручил тем, что есть самое важное для меня. je t'ai déjà légué ce qui est de plus important pour moi. Спасение людей. Le salut des âmes. И я тебя снабдил моей благодатью. Et je t'ai équipé de ma grâce. Для того, чтобы ты мог покорять Et pour que tu puisses в amener вере par la foi все народы, tous les peuples между которыми ты находишься, entre lesquels là où tu te trouves, между которыми ты учишься, là où tu étudies, между которыми ты là работаешь, où tu travailles, между которыми ты общаешься, avec qui tu parles, чтобы ты мог покорять que tu puisses в вере. à la foi. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, nous te remercions за благодать, которая дана нам. pour la grâce que чтобы tu as été достичь accordée миссии. pour accomplir. О, Господь, спасибо Тебе. Oh Seigneur, nous te remercions. Господь, Seigneur, nous спасибо. te Я молю, remercions. чтобы Ты просто это возбудил в нас. Je prie que tu puisses bouillir cela. Миссия. Чтобы снова, Господь, эти чувствования, Que nous puissions Господи ressentir. Боже, крик души Бога, Seigneur, le крик cri души. cœur. Адам, Адам, где ты? Адам, Когда ты Адам, где ищешь ты? человека, Dieu Господь, cherche мы la слышали personne крик. qui Дорогой porte человек, где ты? Crie, tu es où? И мы слышали другой. Et nous avons entendu d'autres. Приска, Приска. Володя, Володя, я не знаю, как, Je ne sais Петя, pas. Наташа, Олег, Наташа, Ирина, Олег, все. tous. Я ищу моего человека. Je cherche Я тебе ma прошу, personne. иди ищи его. Je te demande, Найди va его, chercher. развяжи его. Он надобен мне. Он надобен мне. Мир его закалал. Мир его удерживает. Le monde le retient. Мир его удерживает. Le monde le retient. Но иди, развяжи. Délie-le. У тебя есть благодать. Et tu as la grâce. У тебя есть благодать. Tu as la grâce. Развяжи. Délie-le. Развяжи. Délie-le. У тебя есть благодать. Tu as la grâce. И приведи его ко мне. Apporte-le que moi. И он мне нужен. J'ai besoin de lui. Потому что люди, которые в этом
mire, Parce que Господь. les gens qui sont dans ce monde, Они нужны тебе. ils ont... И tu as ты, besoin Господь, d'eux. хочешь, чтобы они пришли к Et тебе. toi, tu veux qu'ils viennent à toi. Господь, не только мы, Seigneur, pas juste но ты nous. заинтересован в других, Господь. Mais tu es intéressé par О, d'autres Боже, aussi. помоги нам О, Сеньор, иметь это сердце сострадания. D'avoir ce cœur de Иметь это compassion. сердце сострадания, Ce cœur de Господь, compassion. о погибающем мире. Que ce monde О qui est en train de погибающем mourir, мире. que ce monde qui И est en train de научи, чтобы каждый из нас мы могли вырабатывать стратегию, que nous puissions avoir иметь des инструменты, Господь, d'instruments через которые мы сможем, Господь, достичь au travers эту de nous миссию. pouvons atteindre cette mission. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Пусть благодать Твоя Que ta grâce, течет в нас. qu'il Пусть puisse благодать Твоя, couler- Боже, обновляется в нас. Пусть благодать Твоя укрепляет нас прямо сейчас. И благодать Божья, она побуждает нас que nous к amène выполнению миссии, à accomplir великого la mission. поручения, Et идти ce по que tu as миру, donné. Allez te распространять благую весть о смерти и воскресении Иисуса Христа из мертвых. Благую весть о спасении через веру в Иисуса Христа, Господа и Спасителя нашего. La bonne nouvelle pour le salut de Аллилуйя. Jésus-Christ. notre Благодарим Seigneur. Тебя, Господь. Nous te remercions Seigneur. Спасибо Тебе. Merci Seigneur. Спасибо Тебе, Merci Господь. Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Дорогие, Bien-aimé, это Твоя миссия, c'est ta mission. это моя миссия. C'est ma mission. Аминь. Amen. Теперь пришло время для пожертвования. C'est le temps Мы de будем жертвовать одновременно. Прославили будут вести нас, мы будем жертвовать. Le groupe de louange va nous conduire et nous allons s'aimer. По поводу пожертвования, Par rapport, я je просто demande напоминаю de foi. тебя, Je te rappelle, будь верным sois fidèle, и честным с самим собой перед Богом. véridique toi-même devant Dieu. Мы говорим много о любви Бога к нам, Nous parlons beaucoup de l'amour de Dieu vers nous, но mais наша любовь notre amour vers Dieu peut juste s'exprimer, pas juste par la foi. Notre amour à Dieu, c'est du fait que nous aussi nous donnons. Dieu dit, Dieu pouvait dire, Dieu pouvait dire que j'aime tellement les humains que je vous aime. Mais Dieu a dit, j'ai tellement aimé que j'ai donné. L'amour, la vraie amour. Je suis convaincu que nous serons avec Dieu. Dieu te posera la question. Tu as parlé beaucoup que tu m'aimes. Qu'est-ce que tu m'as donné de ton argent? Tu dis que tu aimes. Qu'est-ce que tu donnes? любовь L'amour. отдает. L'amour donne. Если бы Бог Si Dieu не отдал бы Иисуса, n'avait pas donné Он Jésus-Christ, только бы говорил об этом, il avait parlé мы seulement бы не de ça, спаслись. nous ne serons pas sauvés. Бог отдал, Dieu a donné. любовь отдает. L'amour donne. Я всегда говорю так, Je dis souvent, я могу молиться с тобой, je peux prier avec toi. я могу даже плакать с тобой, если нужно Je peux même плакать. pleurer avec toi s'il Я faut. могу говорить тебе о любви. Je peux te parler de l'amour, Взять и отдать de prendre et donner, – это другой уровень. c'est un autre niveau. Я могу плакать с тобой, если нужно. Je peux pleurer avec toi s'il faut. Ты плачешь, Tu pleures, я пришел, сел рядом je suis assis à côté и вспомнил бабушка моя, которая умерла. et je me suis rappelé de ma grand-mère qui était Или моего décédée. брата, который погиб. Ou bien mon frère qui est Я могу décédé. плакать с тобой, ты Je будешь peux видеть мои pleurer avec слезы. toi. Tu vois mes larmes. Но отдать что-то – это от себя взять и отдать. Mais donner quelque chose, c'est de prendre de soi et donner. Поэтому Voilà pourquoi Бог и выбрал этот путь, Dieu a choisi ce chemin чтобы проверять сердца людей. pour vérifier les cœurs des Мы humains. можем многое говорить, Nous pouvons beaucoup parler, но когда речь идет о том, чтобы давать, mais quand on parle de donner, возникают определенные трудности. Об этом и нужно думать. et il y a des questions qui se Amen. soulèvent. Il faut Слава Богу. penser à cela. Gloire à Dieu. Аллилуйя! Никто не заберет, никто не украдет твою радость во Христе Иисусе. Аминь. Никто не заберет, никто не украдет мою радость во Христе Иисусе. О,
Христе. О, это радость, радость, Господи, святая радость. Да, Господь Ты Иисус. живешь во мне. Благодарим Никто Тебя, не Господь. украдет, никто не заберет мою радость во Христе. О, это радость, радость, в Господе святая радость. Ты живешь во мне. Никто не украдет, никто не заберет мою радость во Христе. О, это радость, радость, Господи, святая радость. Ты живешь во Да, мне. Господь, Никто благодарим не Тебя, Господь. украдет, никто не заберет мою радость во Христе. Аллилуйя! Аллилуйя! Воздай Богу славу! Acclamons pour le Seigneur. Аллилуйя! Alléluia. Никто не заберет, Personne ne никто prendra. не украдет Personne ne volera. мою и твою радость во Христе. Ma joie Amen. est ta joie en Господь, мы Jésus-Christ. благословим эти финансы. Seigneur, nous te remercions Ты pour ces Бог, finances. который воздаятель. Tu es le Dieu qui Ты donne. Бог, который даруешь. Tu es le Dieu Ты Бог, qui который donne, благословляешь. qui bénit. Ты Бог, который все усматриваешь. Tu es Dieu Ты qui Бог, voit который tout. восполняешь нужды, не по нашей нищете, но по твоему богатству, Et Господь c'est Бог. Tu es le Dieu qui répond à nos besoins par ta richesse et non Господь par Бог, мы notre pauvreté. провозглашаем восполнение нужд. Et nous Мы déclarons говорим, Боже, в Твоей церкви, Боже. que dans ton église, Церковь Твоя, Боже, могла быть богатая. que ton église puisse être Чтобы riche. Твои дети, они были Que богатые. tes enfants puissent être riches. Да, Господь, не ради богатства, Oui, Seigneur, pas juste но à cause de la- ради достижения миссии. C'est pour qu'ils puissent accomplir la mission. Да, Господь, Oui, Seigneur. ради достижения миссии. C'est pour qu'ils puissent accomplir la mission. Спасибо Тебе, Господь Бог. Merci, Seigneur. Пусть фокус наш, Que notre focus, наш фокус que notre focus будет на миссию. soit sur la mission. На миссию. Sur la mission. На миссию Иисуса Христа. Sur la mission de Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Dans Христа. le nom puissant de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Итак, дорогая церковь, Et братья и сестры, bien-aimés, frères et sœurs, мы встретимся с вами в эту пятницу. nous nous rencontrons. В эту пятницу на молитву. On se retrouve avec vous à la prière. S'il vous plaît, les jeunes. S'il vous plaît, écoutez les gars, les jeunes. Je m'excuse là. Je suis encore en live. La réunion nous sommes encore en réunion. Là, qu'est-ce qui se passe? Là, je suis en live. Là, je parle en live. Nous sommes en réunion. Vous parlez plus que moi. C'est pas normal. Là, je suis encore en live là. C'est pas normal. Qu'est-ce qui se passe? C'est pas un bazar. C'est pas le marché. Amen. C'est pas le marché. C'est le bazar. On n'a pas encore dit amen que la réunion est finie. On doit attendre. Ok. Je vous attends le vendredi ici, à 19h. Vous tous qui parlez. Venez, on va prier ensemble ici. On va bien Я вас parler. жду пятницу. Здесь будем молиться вместе. Пятницу, мы же встречаемся на молитву. On se Je retrouve- vous ai vu là, j'ai compté qui parle. On se J'ai retrouve vendredi à la j'ai prière. recensé tout le monde qui parlait. J'ai tout vu. Vendredi, on se retrouve ici, à 19h, pour la prière. C'est пятницу на молитву. Приглашаю всех вас в пятницу на молитву. Je Amen. vous invite tous à la prière. Amen. Пусть Бог благословит всех нас. Que le Seigneur И в bénisse воскресенье chacun de мы nous. эту тему продолжаем. Et Это dimanche, основание, это nous важно, allons эту тему continuer. слушать и знать. Et vous devez écouter et Добро connaître cet homme. пожаловать. Vous êtes les С миром bienvenus. Божьим всем нам. Аминь. Avec la paix du Seigneur, nous tous. Amen. Amen. Благословение, большое спасибо.